во всем! Постный борщ с ушками. Ушки это что-то вроде небольших вареников. По подобным рецептам уже несколько столетий варят борщ для постного рождественского стола в Украине. Одно из 12 традиционных постных блюд на сочельник. Но приготовленное по этому рецепту, оно может создать уют и принести удовольствие не только на Рождество, а и в любой другой день. И не только для тех, кто соблюдает пост. Это вкусно, а необходимо для борща хорошая горсть сушеных лесных грибов, можно белые, подосиновики, лисички и другие хорошие лесные грибы. А можно только один вид. Буряк или столовая свекла, лук, картофель, морковь. Если есть корень сельдерея и корень петрушки, вообще прекрасно. Также необходима сушеная зелень, лавровый лист, черный перец с горошком, соль и сахар по вкусу. Свекольный квас. Его, конечно, можно заменить уксусом, но с квасом в сотню раз полезнее и красивей и вкусней, а также столовая ложка муки и растительное масло. Иногда используют совсем немного капусты и кусочек имбиря. А для ушек нам будет нужна вода и мука. Тесто довольно пресное, простое. Для начинки из сельди сама сельдь, некрутой чай для вымачивания, лук, растительное масло, сухари из хлеба, соль и черный молотый перец. Начинка из грибов та же. Но, конечно, сельдь меняем на грибы. Отваренные именно те, на которых мы сварим борщ. Дополнительно грибы не потребуются. И не используем сухари. Подготовку к варке борща начнем заблаговременно. Замочим грибы в чистой воде. Помните, мы именно в ней будем затем их варить. И отправим в холодильник, чтобы не закисли. На 8 часов или более. Сельдь соленую покладем в миску и зальем чаем. Не крепким, обычным черным, даже с ложечкой сахара. Будет вкусно. Так замачивали сельдь столетия назад, удаляя лишнюю соль и делая рыбу вкуснее. Также в холодильник и на то же приблизительно время, часов 8 или больше. Заодно заранее отварим свеклу. Просто положим ее в кастрюльку с водой и будем варить часа полтора-два. А затем дадим ей остыть. Все, что нужно было сварить, сварили. Что вымочить, вымочили. Через 8 часов или на следующий день отвариваем грибы. В той же воде, в которой замачивали, очень ароматная водичка. Но несколько увеличиваем ее объем до 2,5-3 литров. Добавим соль и оставим вариться часа 3. Если белые грибы, то можно и на час меньше. Не забываем удалять пену. За 40 минут до конца варки добавим лук целиком, корень петрушки и сельдерея, в моем случае это сушеные. Как правило варят борщ зимой и сушеные коренья являются спасением. Пока довариваются грибы, успеем подготовить другие продукты. Лук нарежем небольшими кубиками. Если вам кажется, что его слишком много для борща, вы правы. Часть лука пойдет в начинку для ушек с сельдью, Часть в начинку для ушек с грибами. Картофель очистим и нарежем кубиками. Морковь натрем на крупной терке. Можно порезать кубиками. Так будет даже более ресторанно что ли. А мы по домашнему. Заранее отваренную свеклу очистим. Кожица сходит легко, можно даже пальцами. Правда, руки будут красными, от этого никуда не деться, разве что перчатки. Свеклу также натрем на грубой терке. А после этого польем свекольным квасом. Чтобы в будущем температурном воздействии цвет свеклы передался борщу, но при этом не потерял в насыщенности. Можно было бы и уксусом, но использование свекольного кваса в этом рецепте, пожалуй, в несколько сотен раз полезнее и вкуснее. Рецепт его приготовления есть на нашем канале. Проведем обжарку овощей перед добавлением в борщ. Обжарим морковь на растительном масле. На огне ниже среднего, буквально до изменения цвета на мягкий оранжевый. Уберем со сковороды морковь и обжарим на растительном масле лук. Его жарим до мягкости и молочного чуть желтоватого цвета. Мы просто по сути удаляем лишнюю влагу из него и добавляем привкус жареного лука в борщ. Две трети лука отделим, они пойдут в два вида начинки, ушек. А треть начинки пойдет в борщ. Поэтому добавим около чайной ложки сахара. Это слегка карамелизирует лук придаст, кроме легкой сладости, прекрасный и с чем не сравнимый вкус жареного лука. Лук начал поджариваться до корочки, уберем его со сковороды. Последняя подготовительная процедура – зажарка муки. Французы называют его ру. С отличием, мы будем делать ру на растительном масле. Нагрели и добавили муку. На огне чуть выше минимального поджарим муку до начала изменения цвета на желтый. Это так называемая белая ру. Оно бывает красным, коричневым, а нам нужна слабая зажарка. В таком виде мука быстро загустит бульон и не возьмется комками. Наш грибной бульон сварился, отцедим его. Грибы из бульона затем пойдут в виде начинки в ушки, а на бульоне и будем варить борщ. Бульон возвращаем в кастрюлю, отберем для начинки с треть стакана бульона. Он нам будет необходим для грибной начинки. Добавляем воды, если необходимо, до 2,5-3 литров. Доведем до кипения и добавляем морковь. С нее начнем. Если вы решили добавить в борщ капусту совсем немного, то самое время добавите ее тоже. Минут 5 варим при слабом кипении, Черед добавлять картофель. Можно кстати нарезать его крупнее возможно вам понравится и так. Он тогда сохраняет в себе больше собственного вкуса. Также добавим немного горошин черного перца, немного посолим. Если хотите, можно добавить небольшой кусочек имбиря. Не обязательно, но будет интересный вкус и запах. Настоящий рождественский. Когда картофель стал мягким, попробуем. Добавляем обжаренную муку. Это не повсеместно в Украине, но довольно частый ингредиент для легкого загущения борща. Тщательно перемешиваем, тут не будет комочков, за которыми придется гоняться, чтобы их распушить. Обжаренная мука в этом плане очень удобна. Добавляем слегка карамелизированный лук. Пробуем на соль. подсаливаем по вкусу, перемешали и снимаем с огня. Да-да, мы будем добавлять остальные ингредиенты в уже не кипящий борщ. Добавляем квас. Найдите его рецепт у нас обязательно. Это очень здорово и здорово. Если квас кислый, достаточно и 100 мл. По вкусу. И свеклу. Прошедшую окисление небольшим количеством того же кваса. За счет кислоты этот борщ может храниться неделю точно. Дольше не пробовала, все съедали до этого, очень вкусно. Также добавим лавровый лист. В некипящем борще он успеет отдать запах, но не отдаст горечь. И сушеную зелень. Я использую укроп и петрушку. Попробуйте на кислоту, борщ не должен быть кислым. Кислинка должна быть легкой. Добавьте с чайную ложку сахара или больше. Даже если кислинка как надо, маленькая ложечка сахара придаст ей бархатистый тон, а больше поможет убрать излишнюю резкость. Но не переборщите, картофель со временем заберет в себя часть кислоты. А вот излишек сахара уже ничто не заберет. Теперь борщу необходимо постоять минимум 3 часа или больше, если у нас такое правило борща. Самый вкусный борщ это вчерашний. А пока настаивается борщ, приготовим ушки. Начнем с начинки из грибов. Мы процеживали не так давно грибной отвар, оттуда выбрали грибы, остальное не понадобится. Добавим чуток грибного отвара, чтобы начинка не была суховато. Половину оставшегося обжаренного лука. Другая половина пойдет для начинки из сельди. И измельчим в однородную массу блендером. Эту пасту переложим в миску и посолим, подперчим по вкусу. Отставили в сторонку, приготовим вторую начинку из сельди. Да, для постного борща раньше готовили ушки не только из грибов, но и из сельди. Это и сейчас недорогой постный продукт. Сделаем надрезы с обеих сторон плавников, сверху и снизу тушки. Отрежем хвост, удалим внутренности, если у вас не чищенная. Промоем водой брюшко. Затем плавники они после надрезов легко удаляются. И пальцами разделив сверху хребта тушку на половинки, зацепив первую половинку, не спеша отделим ее от костей хребта и брюшка. Если не спеша, у вас все кости останутся на хребте, а все мясо отдельно. Также поступим и со второй половинкой. Слегка зачистим брюшка от внутренней пленки. Если все же какие-то мелкие косточки остались, то удаляем и их заодно. И заключительный этап очистки сельди – удалим кожу. Для этого зацепим пальцами край кожи у головы в верхней части. Пропустив пальцы под кожу по всей ширине тушки, легким движением руки кожа снимается как чулок. Обе половинки очистили от кожи и у нас на руках чистое филе сельди которая когда-то была соленой. Нарежем ее на кусочки, для удобства последующего измельчения блендером, измельчителем. Или придется рубить ножом мелко-мелко. Высыпали кусочки в блендер. Добавили теперь уже весь оставшийся обжаренный лук. Сухари. У меня пшеничные молотые. Можете, как я, смолоть кусочки сухарей в том же измельчителе присолили, поперчили и измельчили за минуту в однородную массу. Вот такую. Отставим в сторону, будем готовить тесто. В муку грамм 300 добавим немного воды и интенсивно вымешаем. Для начала вилкой. Чуть присолим, еще чуть ток воды, совсем немного. Потому что вымешивая, нам необходимо достигнуть отделения теста от стенок. Вот как сейчас. Чтобы оно сбилось в комок, если будет приставать, придется добавлять муку. У нас получилось сразу без добавления. Будем месить Присыпаем ровную чистую поверхность мукой и месим. Тесто тугое сейчас, придется приложить усилия, вымешивая руками. Нам необходимо, чтобы стало мягким и эластичным. Не рвалось. Затем отделим небольшой шарик и раскатаем тонко скалкой. Толщиной около пары миллиметров, как на пельмени. Нарежем пласт на квадраты 3-4 сантиметра. Ушки это собрат вареников и пельменей. Напоминает формой ушка какой-нибудь зверюшки. И гораздо более аутентичен для этого борща. Лепим так. Кладем начинку около чайной ложки грибной или рыбной. Сворачиваем по диагонали. Закрепили стыки, получился треугольник. Затем противоположные концы треугольника соединяем и закрепляем, продев палец. Получилось вот такое ушко. Так начиняем все ушки различной начинкой. Варим отдельно, закипятив воду и чуть подсолив. Погрузили в кипящую воду. После повторного закипания делаем огонь, чтобы еле булькало. И варим, пока не всплывут и не набухнут. После этого откидываем на друшлах и промоем водой. Если подаете не сразу, можно полить растительным маслом, чтобы они не слиплись. Больше подают сушками, положив их в тарелку. Сметану к этому борщу, кстати, как правило, не подают. Это постно и уже красиво. Если кратко, это союз разных вкусов. Борщ бархатно-кисловат, но не кислый. Очень овощной и с грибным вкусом и запахом. Ушки грибные дополняют его концентрированным грибным вкусом, а рыбные очень напоминают по вкусу нежный форшмак. В сумме еще ни один человек не остановился, пока не доел этот до остатка. Даже те, кто любят мясо, будут есть его как будто это то, о чем они мечтали всю жизнь. Смочного или приятного аппетита! А вам спасибо за то, что смотрите наш канал Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы!